На мне без шуток мы летим, чтобы забрать свой кусок. На ногах Adidas, самый новый коллаб. Стрелка в пол, дядя Коп, адиос. На ногах Adidas, самый ровный коллаб. Стрелка в пол, мы летим на шашлындос. Шашлындос, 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 шашлындос. Мы летим на шашлындос. Шашлындос, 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 шашлындос. Мы летим на шашлындос. Думаю, так все в теме цветов. Хочешь мотоцикл свалит от ментов? Ты готова, мана? Я тоже да. То есть к тому были не в курсе. О, да. Ждал ее всю жизнь, я еще Здорово, парень, ты чё нахуй? Роу заебал. Вань, знаешь, что мы проебали? Эта музыка на закате, ты отводишь глаза. Это малиновый самогон, который мне подарили. Малиновый самогон. На... Как мы сможем его Новый проверить на его, ну, износостойкость нахуй и качество? бульдога, как выглядит? Ну, такая собака не приспособленная для жизни. Просто. И он говорит, ебать, ты, говорит, на нее похож. Я говорю, пошел нахуй. Я с вами. Давай! Да, на видео. Sliding strong, wow. Turn around and stick it up, wow, wow. Fine, fine specimen, wow. Drop it down, now pick it up, wow, wow. I'm rich, wow, wow. Drop it down, now pick it up, wow, wow, wow. Ну вот, такая вот ночевочка. Вот такой вот костерок. Вова залетел. Как же это охуенно. Пиздатище. Великолепно просто. Что делаем, парни? Кайфуем. Печку топим. Кайфуем просто. Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. Бля, я как будто на Луне, нахуй. Это что, цапля, что ли? Да. Народ. Это цапля? Да. Народ. Нет, это корабль. Какой цапля? Подождите, объясните мне, если вода холодная и тот чел плывет, что я буду Ебаш. Барина. Используют земные рыбаки. Короче. Земные рыбаки. Ну, зимой, который... Марсиане. А я все сделал, дай мне, блядь, блесну нахуй. Ты охуел или охуел? Я уху поел уже. Шашлындос, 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 шашлындос.